Мультяшки-одевашки. Здравствуйте, ребята! Это танкер, судно для перевозки жидких грузов. Сегодня корабль будет перевозить раствор для мыльных пузырей. Чтобы не перепутать мыльные растворы разных цветов, наклеим на каждый отсек соответствующую фигурку нужного цвета. Теперь можно отправляться за грузом. Отсек с розовым кругом наполняем мыльным раствором розового цвета. Дальше в отсек с голубым квадратом заливаем мыльный голубой раствор. И последний отсек с зеленым треугольником заполняем раствором зеленого цвета. Готово! Можно отправляться дальше. Обходим препятствия. Вот и первый контейнер, который нужно заполнить розовыми мыльными пузырями. Отлично! Продолжаем путь. А этот контейнер наполняем пузырями из голубого раствора. Превосходно! Плывем дальше. А вот и последний зеленый контейнер, который заполняем зелеными мыльными пузырями. Готово! Что это? На пути большая стая комаров, которая загораживает видимость. Чтобы ее разогнать, мы должны поместить каждого комарика в мыльный пузырь. Мы справились. Вот и закончилось наше путешествие. До новых встреч! Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые мультики.